Мешканці мікрорайону Семенівка шукають підтримки для відкриття поштового відділення та початка роботи дільничного інспектора і медичних співробітників. Кілька кімнат колишнього клубу активісти мікрорайону привели до ладу власними силами. Але на все рук і грошей не вистачає. Потрібна допомога і з боку влади та громадських благодійних організацій. А сейчас пошти знаходяться на хіміки. А люди отпустимо люди, от, високоваланка поселок. низ Семеновки вверх и сюда же Вот, ну, людей где-то около 4000, тысяч, а так вот по подсчетам. Вот. То есть, ну, много у нас пенсионеров. И у меня вот сейчас люди говорят, говорят, почему почта назад не вернется. Ну, вот мы сейчас пытаемся с депутатом, вот, и местный совет, вот, пытаемся вернуть ее назад. Ну, пока... Они вроде бы и хотят, но вот сейчас будет человек, который будет принимать платежи пока. Вот. І те, з почти. Да, і почтальони тут місцеві були. Оні гарять, як хорошо, що вони зараз і є. Ці, ну, от, активісти, такі почтальон. Оні гарять, що як би от вернулась сюди. Років 40 тому цей клуб був справжнім місцем відпочинку. Тут влаштовували фільмопокази, пенсіонери приходили сюди на заняття танцями, молодь збиралася на дискотеки, діти відвідували гуртки. Аби повернути будівлі стару славу, місцеві мешканці готові закатати рукави. Щотижня вони збираються на суботники. Пожалуйста, ми все. сделаем. Главное, чтобы была помощь. Люди-то стараются, и бабушки, и мешки таскают. Все люди удивляются, говорят, ого, у вас люди работают. Ну, надо просто помощь. Материально никто не потянет. Разбомбить-то разбомбили. Ну, бомбить ума много не надо, а вот собра собраться и сделать, мы-то соберемся, надо, чтобы какая-то помощь была. Тоже кто-нибудь, кто там вложит деньги сюда, там, или материалом, Им, я думаю, приятно будет, как человеку прийти и глянуть, что детвора занимается, и, и с его, так, как сказать, возможностями и усилиями. Мы поможем, все сделаем без проблем, и елочку можно, капитальное здание, что тут говорить. Поломать наше время, это легче всего, а построить... В идеале, что вы видите, чтобы тут в ближайшее время обязательно, обязательно должно появиться? Обязательно нам, нам надо, конечно, почта сюда. Так. Потому что у нас, ну вот представьте, старики уже такие есть, воз, возраст. Надо ехать в Славянск или куда-то там на Химик, mm -hmm. чтобы получить пенсию. Что еще? Э -э, что еще? Нужно э -э, участковый, конечно. У нас уже график вывесили, должен был появиться участковый. Mm -hmm. Что-то еще? Медицинский. Пункт. Ну, вроде там решался вопрос. У нас есть медсестра, которая может обслуживать микрорайон Семеновку, там уколы сделать. Ну, в общем, такая ситуация. И надо, конечно, сделать крышу. Потому что если на крышу на клубе, если крышу не сделаем, значит, потолок рухнет. На разе постійну допомогу у відновленні клубу виявляють двое депутатів міськради. Більше допомоги поки не дочекались. Хочу обратиться от, от е, жителей поселка Семеновка, Селезнёвка, Высокоивановка, чтобы наши городские власти уделили внимание открытию 15-го деления почты. Что в наших силах было зависимо, мы сделали. Сделали помещение. Нужен только работник почты. Чтобы посодействовали открытию участкового, то есть не открытию, а приступил к работе участковый инспектор поселка дабы для наведения порядка здесь, и инспектор здесь нужен. Вот. По поводу материала на строительство клуба, нам выделили стекло. Сейчас будем остеклять. Полностью клуб. 250 квадратных метров, 250, вы сказали, 250, да? 250 квадратных метров, я думаю, нам вполне хватит. Вот. Кто мы... это выделил? Э, организация ООН. Mm -hmm. вот. Мы перевезли своими силами, и ни у кого не прося не деньги, вот. мы своими силами тоже будем жителями поселка Семеновка восстанавливать, остеклять, э, ну, полностью приводить порядок э, клуб. Вот этот. Допомогти місцевим активістам готові і представники громадських організацій. Цього разу до Семенівців завітав представник організації старт. Я інженер-строї, будемо так говорити. Я пройшов, посмотри з них і скажу одне. Ну, моє місце: здесь треба зробити ведомость, чтобы было сделать проектную документацию на ремонты и ремонт і прочитати, які потрібні Как сказали Тут місні жителі сказали, що ми готові своїми силами, у них есть тут. специалисты в рабочем плане такие, что могут сделать. Им для них наверное, надо, чтобы был, тут была документация, и был чтобы специалист, который бы мог производить эту работу. Ну, прораб, по нашему говоря. Вот. На каком этапе общественники города могут помочь? На любом этапе. Если изначально. Я от имени общественности, не далее, наверное, чем в понедельник, быстрее всего обращусь к Зантову, ну пойду ко всей администрации, расскажу суть дел. Я приехал специально посмотреть, все-таки я специалист, работал на этом поприще, поднял Армении, и знаешь, я вижу, что тут надо делать. Вот. Но для этого нужно, чтобы тут занялись, сделали, я еще раз повторяюсь, дефектный акт проектной документацию, посчитали, сколько с чего тут надо, и попробовать, а мы со, со, своей стороны как общественность попробуем поднять какие-то там, может, организации. Кто-то может поставить какую-то там, там крышу, сырье какое-то там, я знаю, там, ну, тут очень много, тут надо все просчитывать. Для того, чтобы это вылилось в какую-то работу. Вот, чтобы мы видели, что что делать, чтобы эти люди видели. Я готов сами с вами вами делать. Я вот сюда прожил первый раз, честно говоря. Это мы Семеновка. Они весь, вся Украина знает полмира за эту Семеновку. А почему-то остановилась. Единственное админ здание, Вот здесь, которое не может довести до и тут я не буду повторяться, тут участковый, тут и ФАБ должен быть и все, надо и в милицию обращаться, пусть они со своей стороны, они тоже такая же общественность, как и мы с вами, ну носит погоны, он уже такой житель города Славянска. Я думаю, что этим надо стоит и давно уже пора заняться.